под клювом Бахтина. Я совершенно бесчувственна. Я регистратор, приклеенный к лобовому стеклу. Нет, регистратор, как масочный вырост на лбу. Этот роскошный клюв ворона ли, пеликана, крепкий, как сталь, и бескорыстно кормящий младенцев своих. Бросить, а камни разбить? Бесчувственному не жалко, другой наблюдатель сумеет заснять и сохранить для меня. Он завершит меня, вставит в границы. Он пригласит меня на киносеанс, где только я буду главным героем, помещенным в пространстве и времени, аттестованным круглой печатью, подтверждающей несомненность моего бытия. Где-то когда-то я был, я была. В шизофреническом раздвоении не так уж и мало скрыто. Ведь я это только под маской. Под клювом Бахтина.